Ой, здравствуйте. Привет. А что там в ноябре будет или было? Как у вас дела? Ты там про ноябрь что-то говорил, я пропустил. Я сказал вообще-то, как у вас дела? А, -а, -а, -а. Я да какие у нас дела, касатик? Ну какие дела? Дела-то у генерального, <съем> у нас так делишки. Ну, мы все по мелочи. Самое главное, чтобы все хорошо было. Ну, все, все будет хорошо. Чтобы все у всех было хорошо. Вот налей просто из-за этого. Прекрасный тост. Прекрасный, я считаю. Золотые слова. Золотые слова. Святые, местами даже священные. Вот святые, вот, ну по факту. Ну. Все вот реально. Откуда сам касатик? С Вологды. Вологда где, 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 где. Да ты что? А вы откуда? Город Белгород, граница с Украиной. Несуществующей. С несуществующей. Ой, с несуществующей. Вот живем мы на границе с несуществующей Украиной и вот прямо чувствуем, как она не существует. Сука, блядь. Убил бы Вовку, честно. И одного, и другого. Ужас. Угу. Вот Белгород вообще, конечно, очень жалко. Почему тут жалко? Ну, 10 лет заявлять, что Украина не существует, а потом от нее выгребать по собственной территории, ну, по-моему, это ну, верх от дебилизма. Но это верно, это все правильно вы говорите. Правильно, поэтому вовку, накол, как поймают? Накол первое дело. Ну, вот так, да. У вас там каждый день, да, вот всякие... Каждый день это не то слово. У нас тут перерывы между обстрелами, ну минут по 40, ну по часу. Ужас. Угу. Это, конечно, очень ужасно. В свет то есть, то нет. Интернет то есть, то нет, понимаешь? Ну, короче, да, ситуация, конечно, вообще ужасная. А что же мы хотели от несуществующей Украины? То есть мы ее обстреливали, обстреливали и думали, что они как страусы будут голову в песок пихать. Так нет же, ж. они же казаки. Они же казаки. У них история такова, что на их земле тысячелетиями, тысячелетие война шла. Тысячу лет на этой земле шли войны. Воевали все, со всеми. Это люди, выросшие внутри войны. Это мы их приспали во время Советского Союза, немножко усыпили голодом, репрессиями. А теперь Но они, конечно, во время а вот теперь они проснулись. Повели вот великую отечественную. Да? это почему? Интересно. Вот я по национальности все-таки украинец. Мне интересно, почему это мои предки, мой дед, который прошел всю войну? Еще ну раз. вот ваш дед значит, он же был на стороне СССР. А вы считаете, страна СССР правильная была, да? Я считаю, что да. А <проб> чем вызвано ваше убеждение, что со стороны СССР была правильная, когда виновность СССР в развязывании этой войны ничуть не меньше, чем Гитлера? А почему? Ну, это ж именно Гитлер и Сталин э, сделали шаг к войне, разделив Польшу. Ну, как по мне, СССР, освободил нас. Э, кого у вас? В Вологде! В Вологде были немцы? А что вы? Вот в Белгороде а немцы нет, нет. были, а в Вологде были немцы. Нет, я имею в виду, что освободили наши территории, как бы, от рабства, ну естественно. Ну и установили собственное рабство, ну, на еще на 50 лет. Вот мы пришли в Польшу, установили там свои войска, в Польшу, в Чехию, в Германию. Ну, лично я хочу сказать своему вот, деду, спасибо за победу. Угу. Я рад, что я живу под мирным небом. Где же под мирным небом? Я же вам только что рассказал, как я тут живу. Или ваше небо это не мое небо. Или, нет, небо вашу Вологде, вашу или небо Вологды, подождите, или э, небо Вологды, Россия, и небо Белгорода, Россия, это разные России. Ну честно, где же это мирное дед, я небо? Я вот просто вот, что вот дед освободил меня ага. фашистской Германии. У вас не было фашистской это... Германии. Вот в Белгороде была, и снова в Белгороде война. А у вас не было, и сейчас нет. От чего вас дед освободил? От того, чего не, не было? Бы... Нет, ну если бы... Немцев не остановили, то все равно бы они рано или поздно дошли бы и до Вологды, и до Вытигры, и до ухи, Подождите, и бы у были? них даже в плане Барбароса была указана цель по линии Волга-Архангельск, правда? Как? Да. как какую, ну, Я это знаю. Ну, а куда дальше бы они дошли? Это раз. Ну, а во-вторых, а смотрите, смотрите вещи. какая штука. Француз до Москвы дошел и даже Москву взял. И что? Это дало ему возможность э, остаться в России? Нет. Почему ну, вы думаете, была, что Гитлер Москва бы остался? Москва ему отдана как бы да, Подождите, Москву сжег Кутузов и местные бояре, а не, а не Наполеон. Ну давайте хотя бы это Наполеона не вешать, на Наполеона. Так в смысле, я не, я не говорю, что Наполеон ее сжег. Ну так была спалена Москва. Ну то есть мы сами сжигаем собственные города. Смотрите, мы считаем Бахмут своим российским городом. Где он? Нет его. Мы считаем Мариуполь своим российским городом. Русским. Нет его. А сейчас мы говорим, что русский город Харьков... И я вижу, как над моим домом летят туда самолеты с бомбами, с кабами, полутонными. Так что у нас цель сжигать русские города? Так это у нас хорошая страна, это освобождение, юноша. Не летайте это, в облаках. Естественно, вы понимаете, что без потерь не будет и э, всяких. Почему, почему же мы теряем свои города? Мы же не называем Варшаву русским городом. Не называем и Варшава целая, а Харьков называем целым, и Харьков бомбят. Мариуполь называли русским? И, и, Мариуполь разбомбили. Почему мы... Ну, я лично Харьков и Мариуполь пока русскими не считаю. Я не называю. А что револю? значит ли? Куда же ты, юноша? Куда же ты, касатик? Виталий Александрович, привет вам. Марсель Адай, Казахстан, Алга, Казахстан. ТЛФ5, Витальничка вам. Так, друзья, пока я светло, пока и працюем. Закликаю вас, будь ласка, Звертайте увагу на реквізити, що я залишаю. Е, ось реквізити, ось реквізити е, е, допомоги каналу. Ось реквізити е, допомоги морякам Толіка Кажана. Зараз, е, зараз я знайду і е, опублікую посилання. Е, будь ласка, будь ласочка, будь ласочка, звертайте на це увагу. Перш за все морякам, потім канал.